там щось цегла. Армейские ублюдки тормознули наш корабль. Я уж думал, нам крышка, но Роберт нашел среди вояк знакомого и уболтал, чтобы нас отпустили за взятку. Да уж, язык у него подвешен, что надо. Но все равно пришлось отдать треть руза, и у меня такое чувство, что нас поимели. Как они вообще нашли нас в таком в тумане? Вот что нашли. нам удалось привезти. Два ящика одес... одежды есть, новые джинсы, ящик туалетной бумаги, два ящика мороженого мяса, Опять канадский бизон. Ящик спиртного. И усё. Пытается вести дела с половиной города. Так. Чи когось я чую. Чи когось я бачу... Залишилось не так вже і багато. Якщо я правильно зрозумів, то тут ще десь два чи то три ворога залишилось. Ага, зрозуміло тепер, як воно працює. Чудово Щури, не выдавайте Мои позиции Пішли зі мною. Ти только не глупий, мужик ладно? От так от потихеньку залишилось, здається, ще принаймні один чи два вороги. Токс, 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 Токс. Треба знову з тієї ж сторони зайти, з якої я вже заходив. І перевірити. О! Здається, когось бачу. Так, ти у нас тут один, ще далі там хтось один має бути. Отже треба обійти обережно з іншої сторони. Це все довго, повільно. Чувак наш не солид Снейк с ревматизмом с четвертой частины. Тому не скаржиться. Так, а вот, ты вот тут и... ее. Больше никого не бачу. Эй, полегче, Все нормально, <реклама> расслабься! И вот так вот. Хотя бы за одного батончик выпал бы. Так, наскільки я розумію, от в тому напрямку... он він. Прямо переді мною. Ще принаймні один чувак, от залишився. Ага, їх тут два. Один за ящиками знаходиться. Ну ти глухий. Першиво, що з ящиків не можна було його зняти. Не спішити так. Тут ще чувак залишився. Вот и усе. Ну, добре. Значит, то вся территория зачищена такс. Можна тільки пробігти і перевірити, чи тут є якісь речі ціні, які я можу ще підібрати. Ага. У палки обмежена. О, забув як у нас міцність. Тест підбирати її не хоче. То її проблема. Mm, пляшки респаунить, я так плачу. А бы их тут было килька. Mm, ты тут один. Мы хотим поговорить. Идите нахер с такими разговорами. Убери пушку! Нахер пошли! Удирает! Краса! сюда! Туда ломанулся! Ну, пофигу. Мы его еще не сдержим ему. Чье тут участь? А, Роберт сбежал. Ага, сразу Роберт! погнали. Джоэлл, сюда! Долбаный Роберт, а ну не рыпайся. Класс. Привет, Роберт. Тесс, Джоэл. Мы ведь без обид. Ну что ты? Хорошо. <свеч> да! Мать твою! Мы скучали. Да. Слушай, чтобы там про меня не наговорили, фигня. Я все объясню. Пушки. Скажи нам, где пушки. Да. Да, да, тут есть проблема. Стойте, <свист> послушайте меня. Я просто... <свист> а, <свист> а... черт. Черт. Стой, стой, стой! Хорош <свист> орать. <свист> Говори. Я продал их. Не поняла. Мне нужны были деньги, долг платить. А как же мы? Нам ты разве не должен? <свист> Дайте мне время неделю знаешь я бы подумала mm. не попытайся ты меня убить да ладно, у кого же... пушки не могу дайте пару дней <свист> <свист> где наши пушки <свист> они у цикад я продал их цикадом что Эй, их почти не осталось. Мы можем просто пойти и добить их. И пушки наши. Что скажете? Ну что, перебьем этих лохов. Нам расплюнуть. Это плохая идея. <звы> ну что дальше? Пойдем выручать товар. Как? Не знаю мы объясним им. Осталось только на них выйти. Это будет несложно. Ну вот, сама королева. Зачем вы здесь? По делу. Паршиво выглядишь. Где Роберт? Он был нужен, живым. Пушки, что он продал. Они были не его. Отдай их. Так не делается. Да что ты? Я заплатила. Хочешь забрать? Поработай. И сколько талонов ты хочешь? Не нужны мне талоны. Нужны мастера контрабанды. Поможете? Верну ваши пушки, даже больше. Они у тебя? Слыхал, военные вас сильно потрепали. Да, ты прав. Я покажу товар. Мне пора. Решайте. Нам нужны эти пушки. За мной.